Рецидивирующий бронхит– это повторные эпизоды бронхита в 2-3 раза и более в течение года на фоне ОРВИ. Критерии диагностики, они характерны как при остром бронхите, как клинически, так и рентгенологически. Чаще встречаются до 5 лет. Если мы говорили, что обструктивный бронхит для него характерна вирусная этиология, для рецидивирующего бронхита характерны пневмококки также, гемофильная палочка, микоплазма, хламидии помимо вирусов. Основа патогенеза– это бронхиальная гиперреактивность. Каждый последующий эпизод будет длительнее и тяжелее предыдущего. Какие есть диагностические критерии? Это повторение симптомов острого бронхита 2-3 раза в год и чаще. Это длительность периода обострения 2-4 недели и больше. Это отсутствие признаков дыхательной недостаточности и обструкции. Это повторение симптомов в течение 1-2 лет. Это возникновение на фоне ОРВИ, увеличение температуры до субфибрильных цифр. Среди симптомов доминирует кашель, различный по характеру. Продолжительность кашля длительная, то есть это 3-4 недели и больше. Исходы– это либо выздоровление, либо переход в бронхиальную астму, либо переход в хронический бронхит.